Кошмарный выброс идет с карьера. Вот в той стороне карьер, а в той стороне южный. Дышите глубже называется. Хотите выплюнуть легкие, приезжайте на южный, подышите. Говорят, что нужно респираторы носить, но это же ерунда какая-то. Прям, ну, чё к чему? Вот надо убрать основной источник, откуда идет вот это вот. Я так считаю. Собраться здесь дураки, да? Каждые 2 минуты я слышу вот это. Мы собрались, мы отправили. Это решения-то какие? Общая картина по городу Сибай такая же, как и в республике. Заболеваемость органов дыхания, цифры коррелируют с цифрами республиканскими. Она чуть выше, чем в прошлом году за аналогичный период, но такая же, как по республике. Мы слышали такие выражения, что вся мощь УГНК задействована на локализации данной проблемы. Работает 16 единиц техники. То есть вот вся мощь УГНК и 16 единиц техники как-то не вяжутся эти понятия. Мы значительно подняли уровень работы на карьере, значительно подняли. И я очень надеюсь, я давал поручение, ощутимый результат уже через неделю, но поручение такое: 1 февраля история должна закрываться. Конечно, отголоски какие-то будут, но мы ее закроем.